Парни, привет всем. Значит, хочу поделиться историей. Значит, пригнали Kia Cerato 1.6 на автомате. Значит, разобраться со стуком под капотом. Стук идет из-под капота. Ну, вот такой звук у нас идет, когда коробка стоит либо на задней скорости, либо на драйве, либо на нейтралке. То есть на паркинге такого звука практически не ощущается чуть-чуть. Похоже, что с мотора этот звук идет. Ну вот, ага, машина на подъемнике. Защиту сняли, явный звук идет с блока, с мотора. Вот так. А ну драйв, Жека! Вот этот стучок. То есть кто-то стучит в моторе. Очень похоже на стук мотора. Значит, ребята где-то делали на станции, значит, поменяли цепь в этой машине, натяжитель, успокоитель. Ну, там, я подробностей не знаю, якобы все поменяли там по цепи. Значит, стук не ушел, а стал даже чуть больше. Да, масло они поменяли. Сейчас немного покажу, значит, что происходит. Ну вот, машина чуть нагрелась, потому что на холодную, интересно, этого стука нет, что интересно. Вот. И мы начинаем по чуть-чуть играть. Вот слышите? Вот, начинаем чуть играть с коробкой. На нейтралке меньше. Смотрите. Сейчас она... Вот он. На паркинге практически не проявляется. Ну как-то так. Только он сейчас, машина чуть больше прогреется, это она уже остыла, и он будет как бы постоянный. Звук вот где-то он вот в этой части, где третий, четвертый вот поршень, шатун. То, когда ты включаешь передачу назад, либо на драйв, то есть мы даем больше нагрузки на саму коробку автомат, этот стук усиливается. Вон трещина вокруг болта, и мы просто даем нагрузку, отверткой прижимаем сам маховик, и вот этот звук. А при оборотах и нагрузке на коробку, драйв, там задняя передача, вот он проявляется больше. Вот такая вот история. А кажется, как будто оно идет с мотора. Да, кажется, с мотора, а оно для... Нет, это с мотора, с части. Ну вот я только сорвал болт, и вот этот кусочек нагревного диска вот сразу отлетел у нас. Только сорвал, начал откручивать, и вот такой кусок, вот он уже болтается. Кидаю метку на всякий случай. Так, ну что, коробку стянули, значит, как и ожидалось. Вот этот болт открутился вместе с вот этой трещиной, с куском. Вот так это выглядит все. Очень интересно, потому что одна направляющая есть на коробке, а другой нету. Вот тут нет направляющей, вот тут есть, она фиксирована. То есть не было направляющей, обязательно надо будет ставить. Так, поставлена новая запчасть, ну, была куплена бэушная, без трещин. Я зачистил ее от коррозии, погрунтовал, также приобрел направляющую 14 миллиметров диаметр. Все, в принципе, сейчас готовлюсь
установки. Вот машина уже работает. Новый выжимной диск установлен. Значит, сейчас ее, в принципе, на холодную оно не так показывало. Сейчас я ее прогрею, прокачусь. Все, машина работает. Прокатился, все в порядке. Шума нету, уже нагрелась. Пробую переключать. Задняя. Ничего не слышно. Дэшка по сравнению с тем, что было, ну, стук ушел. Ну вот так, парни, в принципе, вопрос решился. Вот так, значит, кому видео было полезно, значит, рад был помочь. Все, всем пока, до скорого.